Ассаламу алейкум. Витаю вас, друзья. Как известно, вчера был убит Максим Фомин, по легенде Владлен Татарский. Это бывший гражданин Украины, перешедший на сторону России, коллаборант, который воевал против своей страны, своего народа и так далее, и так далее. И вот его взорвали. Была информация о том, что это бандитские разборки, но у меня складывается впечатление, исходя из тех событий, которые сейчас происходят вокруг убийства вот этого пропагандиста и коллаборанта, складывается новая версия. Так вот, версия следующая. Как известно, в Российской Федерации существует смертная казнь. На нее введен временный мораторий, то есть пока приостановлена казнь по решению суда. Это длинная, большая, долгая история. Она связана с тем, что русские совершили геноцид против чеченского народа. И чтобы понравиться Западу, миру, они решили таким образом немножко показать себя с гуманной стороны. Соответственно, можно сказать, что чеченцы и Запад, благодаря нам, русских не расстреливали без суда и следствия, как они это делали много лет и много раз. Но речь не об этом. Так вот, сейчас активно призывают разными пропагандистами, такими как Соловьев и другими, введение смертной казни. И, скорее всего, основанием для введения смертной казни послужит убийство Владлена Татарского, или же Максима Фомина, как кому нравится. И, скорее всего, убийство Максима Фомина совершено бандой ФСБ Санкт-Петербургского по Санкт-Петербургу, и выходцами из которого является Путин с Патрушевым. Обычно ФСБшники так и ликвидируют, убирают для более нужных каких-то своих целей, убирают разных предателей, коллаборантов, своих агентов. И вот сейчас есть все основания полагать, что под видом навальнистов, а девушка, которая передала статуэтку, якобы, хотя потом утверждалось, что все-таки взрыв был не из-за этой статуэтки. Бомба не была вмонтирована в эту статуэтку. Есть все основания полагать, что Владлена Татарского, Максима Фомина убили для того, чтобы сейчас начать репрессии, убийства, расстрелы несогласных. В частности, это будут люди, которые представляются навальнистами. Будут обзывать любого человека навальнистом и расстреливать. Также очень показательно то, что бывший депутат, которого почему-то Украина приютила, Пономарев, заявил, что комментарий будет завтра, что дал понять, что это официальная позиция группы, реализовавшей данную акцию, что вот мы получим, комментарий будет завтра, когда мы получим официальную позицию группы, реализовавшую данную позицию. Короче, убийство Дугина, убийство Фомина, это, конечно, убийство Фомина, оно произошло на самом деле, по поводу Дугина есть сомнения, а вот убийство Фомина произошло, и Пономарев, которого Украина приютила, скорее всего, играет вот в эту роль, где дается основание ФСБшникам, КГБшникам начать репрессии против России русских. Поэтому, друзья, я ожидаю в России в ближайшие дни отмену смертной казни и начало официальных расстрелов. Расстрелы в России всегда были, незаконные аресты, посадки и все остальное. Это всегда было, мы, чеченцы, это знаем. Геноцид чеченского народа мы пережили, до сих пор находимся в состоянии оккупации, аннексии, наш народ находится в заложниках после убийства 300 тысяч, то есть 30% наших граждан, среди которых 42 тысячи детей. И мы, чеченцы, очень хорошо знаем, как себя ведет и действует вот эта разная пропаганда. Невзоров, Пономарев, Фейкин и разные другие товарищи, которых сейчас Украина очень там приютила, на самом деле действуют в угоду путинского режима, в угоду ФСБ. Поэтому, скорее всего, сейчас будет отмена, еще раз повторюсь, отмена моратория на смертную казнь и преследование всех неугодных. Поэтому всем чиновникам, министрам, ФСБшникам, которых тоже будут расстреливать, не волнуйтесь, вас эта сия чаша не обойдет.
предлагаю как можно быстрее текать, бежать из этой фашистской богой проклятой страны, либо поднимать восстание. Все будет Ичкерия, слава Украине!